Аббасов. Добрый день, брат. Добрый Ну, день. я сейчас выскажу смысл о том, что Хорошо. вот выводы после вчерашних переговоров, те условия, которые ставит украинская делегация перед российской делегацией, перед Путиным, о том, что они хотят, чтобы состоялся тет-а-тет встреча Путина с Зеленским. Вот главная вымога этой делегации, этого узурпатора, этого человека, который продолжает узурпировать государственную власть в стране более года и узурпировать все ветви власти, чтобы он хочет, чтобы он получил карт-бланш от Путина, где многие русскоязычные, многие здравые граждане именно считаются, являются сторонниками Путина, если открыто говорить. Поэтому недавно они хотели организовать выборы президента Украины, потом они передумали, чтобы получить добро у Путина, чтобы карт-бланш, чтобы получить от Путина на проведение вот таких выборов, которые они будут пытаться фальсифицировать выборы. Сегодня именно встреча, если тет-а-тет состоится, такая встреча, это дает возможность в какой-то мере получить поддержки, якобы, условно, поддержки граждан всех частей Украины. Но этого, я думаю, не быть, потому что если, вот смотрите, в течение пятилетней каденции гражданину Зеленскому кто мешал сесть на поезд или сесть на Мерседесы в гараже администрации Зеленского? Поехать в город Минск, там встретиться со всеми президентами бывших республик Советского Союза и решать вопрос мира. Кто ему 5 лет мешал? А теперь, когда у него срок каденции закончился, вот через 2 дня исполнится год беззакония, бесправия на украинской земле, где продолжается хаос, где идет геноцид украинского народа из-за одного гражданина Украины, который стал путь преступления